или понимал, что еще неправильно, что происходит. И у меня был выбор либо отключиться от этого, сказать, что это не моя война, либо сделать что-то. Вот я здесь. Два выстрела в голову одному, мгновение, два выстрела в голову другому. Всего будет наказано. Это все. Неймовірна подія трапилася в смузі відповідальності одного з підрозділів Сил оборони України. На позицію цього підрозділу вийшов військовослужбовець армії агресора, але це був незвичайний, який вирішив прийняти єдине правильне рішення, здавшись полон силам оборони України і таким чином врятувавши собі життя. Ні, це був представник армії агресора, який свідомо вирішив долучитися до сил оборони України. Щоб прийти до нас не з порожніми руками, цей військовослужбовець вбив двох своїх командирів і не просто вбив. А ще зняв усе це на відео. Отже, зараз ми поспілкуємося з цим бійцем, а також покажемо вам кадри, які він зняв. Представтесь, будь ласка. Я звати Олександр. 27 років, Родом у Сергійської області. Чим займалися? Чим я займався, на Да? Так. Я був А, Як ухвалили рішення доєднатися до армії Росії? армії Росії. Ну. Изначально я хотел воевать на стороне Украины. И есть такое добровольческое подразделение, которое воюет на стороне Украины. Это называется «Регион свободы России». И я им написал, сказал о своем желании. И спустя какое-то время мы сошлись на том, что я подпишу контракт, а потом перейду в фронт и сдамся украинцам. А, зараз ми, там... Цьому... Зараз ми про це поговоримо. Як таксист... Але скажіть мені, як таксист з Іркутської області хоче воювати на боці України? Хоче воювати на стороні України. Я знаю, це завжди не спонавірно так. Я б краще розумів, що таке справедливість, що таке правильно, що таке неправильно. Ну і думав своєю головою. Я розумів, що таке ще неправильно, що відбувається. Хочу, не хочу, але я все одно учасник відбувається. действия фашистского. И у меня был выбор. Либо отключиться от этого, сказать, что это не моя война, и сидеть так же, как и все. Либо сделать что-то. Вот здесь. Давайте это. чуть подробнее Давайте по Давайте трохи детальнее, что до отправления на задание. Отправление на задачу. Как все происходило? Мы что мы едем на задачу. Другой взвод прорядился очень сильно. И мы пришли им на подмогу. А что было далее? Мне него вот по позиция, что я одновременно оказался двумя офицерами. И я понял, что пора действовать. Это хороший вариант. Я застрелил аппарат этих офицеров, кто подобрался на нужный момент, уничтожил их позицию и начал выбираться оттуда. И честь. Дело в том, что я хочу прийти в Легион уже, имея какое-то достижение. Так что, наверное, если вкратце дело угорбить Охотничий азарт. Как бы странно это не звучало по отношению к людям. Впрочем, сами они украинцев людьми не считали, так что насколько они являются людьми, тоже вопрос. Опишите, как это Стрельба? Ну, сам процесс ликвидации. Два быстрого голову одному, мгновение, два быстрого голову другому. Странное чувство. С мгновение до того, как расстрелять этих козлов. Я замешкался на секунду. А у я вспомнил одного слово одного из... Когда я его спросил, каково это убивать человека, он сказал. Не, я спросил его, что ты чувствовал, когда убивал людей. Он сказал, что людей не убивал. Это опытный командир, очень опытный. Вон его мозги размазанные, опытные. Он сказал, я людей не убивал. Я вспомнил его слова. И тогда все сомнения пропали. Сейчас немного волнительно, потому что мне придется через защитное гнездо идти. Вступать в бой как-то не хочется. Я пойду налегке. Взял с собой 4 магазина. Все разгрузил. Все лишнее. Так что, парни, увидимся на той стороне. У меня все было четко спланировано. Я выждал именно необходимый момент. Мы же по два часа. Я специально попросил себя, чтобы оказаться. Ну, держусь в, в определенный промежуток времени. То есть, чтобы я смог потом вовремя выйти. Как раз ну, по времени, чтобы все было нормально у меня. Последняя запись на сегодня. Так. Пикфорт скурсный у меня нету. Быстрый подрыв мне не нужен. Так что я сделаю импровизированный запал из бинтов. Да. Вот это все сгорит. Там внутри 5 пакетов гексикона и где-то 20 гранат. И патроны еще. Много патронов разных. Да. А еще вот что я нарисовал. Никто, конечно, этого не увидит. Но фактически я здесь был. Мы здесь были. Вы просто настолько... И как вы, до речи, все так профессионально спланировали? С... Интересно, кстати. Мне кажется, в этом во многом сыграло роль то, что я много в компьютерные игры играл. То есть понимание уже есть, как лучше действовать, как лучше устранять. Ну, не в смысле, как лучше голову разносить людям, а в смысле, как тактически все это работает, стратегически, тактически. Тоже, момент, когда я выходил во многом, мне помогло вот мышление, которое я взял от компьютерных игр. Так что все эти дураки, которые говорят о вреде компьютерных игр, могут заткнуться все в матери. Так, я говорил, да, что последняя запись на сегодня. Вообще, так планировал изначально, а? но... Не, не могу не похвастаться. Сейчас покажу. Так, никогда не Так, видно ні. Видно. Он там дим бив. Года, хто це це зробив? А? Це я. Так. Да. Подальші ваші дії. Як ви знали, куди йти? Я не знав, куди йти. Як усе відбувалося? Я йшов, як поклонений, нічого. І ловив очистка сознання. В принципі, точно не дето на запані. Я вирішив випадково вийшов на їх позицію. Я пошел, увидел окопы, понимаю, ага, русские так не копаются, слишком уж аккуратный и красивый окоп. И вижу бутылку воды, написано, типа, взрослый на Украине. Не знаю, правильно я сказал. Я пошел дальше, вижу блиндаж, слушаю, там внутри генератор, что ли, работает. И кричу внутрь, типа, есть ли тут кто? Да, есть, его будет. И, и спрашивал, что украинец, он не понимает, такой, в смысле, я украинец, это русский или украинец? он я украинец. Ну, я уже прочитал, ну, на Китере написано, там, «Драбуроние войска», да, как они называются, правильно, mm силы -hmm. Украины. Я такой, я оправдывался, прям, гора с плеч, все, наконец-то. Во многом, то, что мне помогало и пройти вот все эти дела, которые я делал за последние пару дней. Это было осознание того, что я поступаю правильно. То есть, они искренне верят, что Украина является агрессором в этой войне. Mm -hmm. Ну, это бред. Россия напала на Украину, но при этом Украина является агрессором. Как это получается так? Они искренне верят, что Украина должна проиграть и сдаться. То есть сначала они в начале войны говорили, что вот, они должны проиграть, мы их возьмем. То есть сейчас они когда понимают, что не вывозят уже, то хотя бы пускай сдастся на наших условиях. Про них нет мозгов у этих людей. Но если есть, они ими не пользуются. Что то, хотели... что -то хотите? Что есть, хочешь я мог добавить? Слово будет наказано. Это все.